Вышли с собакой прогуляться после долгих морозов. Сейчас 21 у нас. Потеплело. Днем что-то 18 обещают. Зашли с дороги с карьерной. Оттуда сейчас туда будем продвигаться в лес. Так чисто. Надоело сидеть на даче. Красота вообще какая. Ладно, идем дальше. Ну, километра 2 уже прошли. Идем дальше. Решили мы выйти к городу ближе. Такая сосна стоит красивая. Ну там у нас Красноярск. Далеко не пойдем сегодня. Хотел пройтись в сторону Тарганширского хребта, туда. Там дорога есть, по которой я еще не ходил. Но думаю, нынче не пойду. То есть не в этот раз. Пойдем сейчас вон туда. Есть такое местечко. Если это оно. Да, походу. Там костры разжигали раньше. Даже какой-то столик сделан. Туда спустимся. Пошли. Тоже какая высота. Тоже какой-то карьер был. Вот тут хорошо все с собаками истоптано. Не проваливаешься. Только маленько в сторону. Сразу по колено снега. Тут все в тропах. Ну, недалеко от дачи. Дачного поселка. Говорю, километр 2 где-то. Пошли. Ну, вдоль города, считай. Вон там вот поляна, куда я ходил. Ну, ладненько, сейчас включусь позже. Ну вот, пришли на это место. Собаки, походу, лапы замерзли. Хотели костюмчик разжечь, хотел. Нифига вообще сухих дров не могу найти. Может, под снегом где есть, лежат. А так сухих деревьев вообще нету. Березняк один. Сосны там есть внизу. Но не хочу спускаться, там снега дофига. Там в таких ботинках. Что? Уже полные ботинки снега. Вон нашел там пару веток сухих. Сейчас их сожгу.
И пойдем. Походу замерзли лапы. Ладненько, сейчас зажгу костер. Мой первый костер в этом году. Кого-то увидала. Охотник, ёпта. Ну, что такой пригорок. Ну, карьер, походу, был. Вот, а там сквозь деревья, говорю. Ну, там, короче, город. Не видать, походу. Сейчас весь вот отсюда. О, видно чуть-чуть. Дымка такая, туман стоит. Не видать ничего. В чем? Все, сейчас стоплю костер и пойдем назад домой. Такая небольшая вылазка сегодня. Собака сейчас убежала в лес. Даже не в лес, так. Около города. Ну реально, вот, все обошел, все дрова, что нашел. Хотя тут можно вот сломанная береза, топором можно было ее, или той же ножовочкой моей, которую вчера делал, точил, то есть. Да, ненадолго. Просто вышли, надоело на даче сидеть. Ладненько. Ну вот на этом месте я нашел щенка. То есть я нашел 4 щенков. Приходил, дня 3 их кормил. Потом с братом пошли в поход. Сюда зашли их покормить. И вот он, одна за мной увязался. Все, пришлось забрать. Потом где-то через неделю приходил. Уже нету ничего, ни будки, тут будка была вот там, под ветками. Ни будки, ни щенков. Такие дела. Дина! Дина! Бежала кого-то.
Ладно, идем домой. Ну, вот такое помещение. Хрен знает, что такое было. У собаки, кажется, не лапа мерзнут, у нее лед намерзает. Ходить это неудобно. Сейчас посмотрел, такие комки, она их грызет. Покрышки жгли. От пылесоса. Что-то разбирали. Но от этих от движка дать медь доставали. Это что такое? Сталк. Канистры. Пивко пили. Пена монтажная. Ну это походу здание уже сколько? Наверное, блядь, 70-х оно функционировало. Потому что, блядь, ни дорог к нему, ни подъездов. В лесу вообще находится, получается. О, блядь. Ладненько, идем домой. Капец, новую батарею поставил. Уже пол батареи показывает. Замерзает, да? А может еще это. У меня фотоаппарат почему-то не доедает батареи. Ведь контакты плохие. Окисленные. Ладненько, что.